Приветствую, друзья! Приехала к нам топочка Шпартерм, премиальная линейка Arte. Топка трехсторонняя. Уникальность этой топки заключается в том, что привод дверки поднимается и опускается с пульта, с планшета и также управление на телефоне с приложения. Также у этой топки автоматическая регулировка подачи воздуха на горение. Это дает, опять же, управление дистанционное горением, то есть более интенсивное либо плавное горение. Качество Шпартерм не вызывает сомнений уже давно, но вот качество деталей, вот сварочные швы, вот подход к мелочам, продуманность восхищает. Топку подготовили к монтажу, выставили на место. Нам предстоит установить коммутационные блоки управления этой автоматикой. Также подключить клапан на подачу воздуха на горение с улицы подогреваемый, который мы дополнительно здесь установили. И это все будет в современном виде, в современной геометрии и интересный момент облицовки мы приготовили. Это будет микроцемент. Все это у нас установлено в нашем новом офисе. Мы ждали эту топку 3-4 месяца. И такой интересный продукт мы хотим опробовать на себе, подключить и продемонстрировать работоспособность и предлагать вам подобный продукт. И поскольку премиальный продукт, посмотрите, какие идут подарки. Сам пульт управления один, пульт управления маленький, спрей для очистки стекла, краска для топки, в большей степени для монтажников, что-то подкрасить. Фишки, которых еще не проходили. Влагомер идет в комплекте. Это что-то. Это как раз полезная вещь, потому что у меня сухие дрова целую неделю пролежали дома. Это ни о чем не говорит. Влагомер, чтобы знать, насколько сырые дрова. Зажигалка модная, пьезо. И варежка, это стандарт. Подход подкупает. На этом краткий обзор завершен, и мы приступаем к монтажу. В ближайшее время мы увидим этот камин уже в сборе. Итак, прошло несколько дней. Мы собрали термокапсулу. Это герметичный короб, в котором сделано отверстие для вентиляции. В местах, где нам это не нужно, там он герметичен и не позволяет теплу выходить. Материал изол, силикат кальция, скамотек. Не пропускает тепло. Он, конечно, нагревается, но он садит температуру ощутимо. Хороший, легкий изоляционный материал. Следующий этап у нас силовой каркас. Он необходим, потому что топка трехсторонняя, и для жесткости конструкции необходим силовой каркас. И зашиваем мы его листами ГВЛ. Листовой материал типа гипсокартона. Думаю, нет смысла на этом акцентировать внимание. Также нам предстоит подключить клапан с подачей воздуха с подогревом и автоматику. И будем запускать наш камин. Настал момент, долгожданный для нас. Мы доделали монтаж камина, сделали облицовку. Облицовка необычная и для нас. Это микроцемент. Категория штукатурки, можно сказать, но технология совершенно другая, более долговечная, износостойкое покрытие и, главное, термостойкое. И давайте растопим наш камин. Мы говорили про приложение. Открываем приложение, открываем дверку. Плавное открытие двери. Идет подсос воздуха, чтобы выровнялось давление в камере.
И топка готова к эксплуатации. У нас температура в помещении, температура на выходе из дымосборника. И сейчас растопим. Компания Flamen, поставщик топки, любезно нам предоставила сухие дрова и розжиг для первой растопки. И теперь можно наслаждаться камином. Камин растопили. Хотел обратить внимание по поводу управления. Это основной дисплей, приложение на телефоне и пульт. Температура в помещении на момент растопки. Сейчас она будет подниматься, и мы заметим, как это все будет. Также он дублируется. Положение дроссельной заслонки на подачу воздуха на горение топки. Она регулирует в зависимости от регулировки уровня пламени. Положение будет меняться. И температура отходящих газов вот уже 183 градуса на данный момент. Температура отходящих газов. Сейчас у нас дрова разгорятся, и эти показатели будут меняться. Это прям игрушки для взрослых мальчиков. Играешься с удовольствием. Тут осложняющий момент, этот горизонтальный дымоход. И тем не менее разгорелось-то замечательно. И с первого раза, смотри, уверенное горение. Ну, сейчас у нас интенсивное, да, уже разгорелось. Можно сделать более спокойный режим. Сейчас сделаем, он не так резко реагирует, как электронные приборы, потому что все-таки система воздуха пока выходит. И прям мне нравится. При том, что у нас горизонтальный дымоход. Мы целенаправленно пошли на этот момент. Допускается там до 3 метров, у нас здесь даже больше. О, дровишки падают. У нас здесь даже больше, но разгорелось с первого раза, прям замечательно. Топка шикарная. Мы уже говорили, что эта топка технологичная, и этот прогресс на сегодняшний день не только в качестве металла, изготовления, технологических процессов, сборки, но в электронике, но меня тоже удивил, как бы и порадовал. Это вот игрушки для взрослых мальчиков. Сколько автоматики, температуры, управления. И, кстати, отличительная особенность этой топки, что ее можно открывать не только с привода, но и вручную. Открывать и закрывать. У других производителей, если есть электрический привод, то делать вручную открывание и закрывание категорически нельзя. В данном случае это не мешает работе одному и другому механизму. Друзья, вот такой получился обзор на эту уникальную топку Sparterm. Она единственная в России с приводом. Во Владивостоке есть другая, угловая, тут трехсторонняя, поэтому она все-таки единственная. Приезжайте, посмотрите, растопите. Также в нашем офисе и другие действующие камины, которые можно растопить, посмотреть. Всегда вкусный чай, кофе, посидеть у камина. Приезжайте, заказывайте. Ждем вас в нашем офисе торговый центр Балтия и на сайте Первый Луч. До новых встреч!